Всем привет! В сегодняшнем видео я вам хочу рассказать, как делается костер под названием траншея. Я думаю, уже из названия понятно, как он будет выглядеть и как он будет делаться. Значит, чтобы оборудовать такой костер, надо вырыть в грунте канаву необходимой длины и ширины, которая позволит установить на ней походные котлы. Вырытая яма должна располагаться по ветру и иметь широкий конусообразный скос с наветренной стороны. То есть, как бы вам показать, например, канава идет вот так вот, да, конусообразно, и ветер должен дуть с широкой стороны. Ну что, давайте приступим к ее изготовлению. Ну что, траншея готова. С этой стороны она как-то выглядит как ямка для гробика. Давайте покажу, как она выглядит сверху. Вот получилась вот такая вот конусообразная форма. Здесь сужение можно сделать немного меньше. Ну, то есть какая у вас посуда диаметром, то такое сужение вы и делаете. Ну что, сейчас насобираю дров и будем разводить костер. Ну что, давайте будем распаливать. Я уже все приготовил. На дне я вот положил веревку. Называется она бечевка. Раньше ей упаковывали посылки на почте. Ну, теперь на почте упаковывают скотчем. А раньше перевязывали вот такой вот веревкой. Она хорошо воспламеняется и дает хороший жар. Ну что, давайте будем распаливать. Если не уверены, что сразу подпалится, можете немножко настругать кресало. Ой, прошу прощения, магниевой стружкой, по-моему, так называется. Ну, не важно, давайте распалим. Вот, как видите, все загорается достаточно просто и быстро. Ну что, распалю костер посильнее и включусь. Ну что, костер разгорелся, больше особо показывать нечего. Единственное, хочу добавить, что этот костер хорош тем, что в ветреную погоду на нем удобно готовить пищу. Судя по внешнему виду, вы уже поняли, что можно двигать кастрюльку ближе, дальше от костра и тем самым регулировать температуру нагрева. Чем еще мне нравится этот вид костра? Тем, что если вы оказались в лесу, например, в холодное время, и у вас нету спального мешка, то после того, как вы приготовили еду, вы можете, дрова прогорели, осталась там лоза, уголь горячий, вы берете, накрываете это место, эту траншею палками, потом веточками, засыпаете все это землей и смело сверху ложитесь. И уже понятно, да, что снизу уголь будет вас греть, и вам будет тепло и комфортно и уютно. Все. Надеюсь, кому-то мое видео будет полезно.
Всем спасибо, всем пока. Удачи, удачи, любви, здоровья.